Вітаю, шановні друзі! Отже, яким чином Русь стала Україною, а Москва – Росією? Як відбулося це пограбування, тобто ограбление века? Нет, даже не века, тысячелетия. Когда и как произошла эта подмена? Давайте спробуем разобраться разом. И почнемо с княгини Ольги. Чему с ней а потому, что она была первой княгиней Руси, чье существование подтверждается множеством параллельных источников. В том, что она была, нет ни малейших сомнений. Это во мне Рюрик какой-нибудь, выдуманный кем-то из новгородских летописцев. Кроме того, княгиня Ольга была красавица и большая умница. О ней вообще приятно говорить. Ольга – настоящая снежная королева – Непреклонная, властная, прагматичная и последовательная, стала одним из самых успешных правителей Руси, вне зависимости от гендерной принадлежности. Чем она, к примеру, хуже Владимира Мономаха, архонта Руси? Да ничем. Что же дадам дам при владе? То тут взагалево пытание. Кто из них мог бы сравниться с ней в средневековой Европе, да и в Азии, если уж на то пошло. Знаете примеры? Назовите в комментариях. А еще Ольга была отличная мама, ибо, хоть она и рано осталась вдовой, когда наши земляки-древляне с современной житомерщины пристукнули ее незадачливого супруга Игоря, вырастила на минуточку Святослава Хороброго, самого прославленного Кагана Руси, того самого киевского князя, которого сталинский профессор Мавродин справедливо называл первым запорожским козаком. И никакой от отсебятины, поверьте, не нес. Вот историческая реконструкция Святослава, сделанная в 19 веке профессором Солнцевым. А поскольку Святослав провел жизнь в походах, Ольга, правившая Русью вместо него, отличилась. И как чудова бабуся, именно за ее подол держались его сыновья Ярополк, Олег и самый молодшенький. Робочич Володимир, тот самый будущий хреститель Руси. А еще Ольга была первой правительницей Руси, христианкой, но не первым князем-христианином. И им за сто лет до нее стал Аскольд, крестившийся в 860 году во время осады Константинополя русинами, которую Аскольд по случаю своего крещения снял сам патриарх Фотий лично крестил его, а потом еще и учредил киевскую, то есть русскую, через одну буковку «С» – Метрополию. Это событие известно как Фотиева либо Оскольдова крещение Руси. Оно случилось за 128 лет до крещения Руси Володимиром Святославовичем. В память о тех событиях мы с вами получили свято покровов. Фотий, когда положение Константинополя стало отчаянным, Ганнибал, то есть Аскольд у ворот, вынул Ризу Богородицы из Влахернского храма и устроил крестный ход прямо по осажденным стенам. И Богородица явилась на его зов и покрыла осажденный город. Топто захыстыла его, после чего потрясенный Аскольд не просто снял осаду, а крестился по греческому обряду. Феерический успех патриарха Фотия спровоцировал жестокий конфликт между Константинополем и Римом, где решили, что Фотий много на себя берет. Они и сами были готовы крестить Русь. Они уже разругались с греками из-за крещения болгар, то есть из-за Кирилла с Мефодием. В итоге папа Николай предал патриарха Фотия нафиг. Надо сказать, он имел на это полное право. Церковь в ту пору была единой. Она управлялась пентархией, то есть, грубо говоря, коллегией из пяти патриархов. Римского, Константинопольского, Александрийского, Антиохийского и Иерусалимского. Но именно папа, сидевший на престоле святого Петра, считался старшим с тех самых пор, как первоверховный апостол Петр – он же первый римский папа, получил ключи от церкви из рук самого Иисуса Христа. Так написано в Евангелиях. Я об этом рассказывал подробно в предыдущих видео. Ссылка в описании. Посмотрите. А сейчас повторю. Папа считался главным. Но Фотий все равно пошел на конфликт. Русь была слишком уж лакомым куском. Крестить не перекрестить. А кого крестишь, тот подпадает под твое влияние. С тех самых пор именно греческая церковь считается материнской для киевской, то есть для нашей православной церкви Украины. Только не путайте ее с УПЦМП. Там совсем другое подчинение и другие корни от товарища Сталина. Правда, Чуть позже в Киеве случился заколот, и Аскольда зарезали язычники вещего Олега. Что случилось с киевской митрополией, неясно. Кем был Олег Скандинавским викингом из будущей Швеции, как утверждает нормандская гипотеза зарождения государственности в Руси, варягом из палапских славян, лютичей, апатритов или укров, укран и такие там были на востоке современной Германии, тем более непонятно. Поэтому, собственно, я и решил начать нашу историю с Ольги. О ней действительно гораздо больше фактов. Правда, место и дата рождения Ольги – загадка. Для всех, кроме наших невменяемых соседей, болотян. На московских болотах убеждены, будто Ольга родилась в Обскове. И точка – Россияне, я вам даже помогу, как смогу. Ваша вымышленная Ольга с малолетства числилась в Путин-Югенте, то есть в Юнармии, была членом Единой России, лучше всех разбирала автомат Калашникова на уроках НВП, служила в Псковской дивизии ВДВ и закончила свои дни на Донбассе с именем Великого Путина на устах. Или Великого Сталина, тут непонятно. Но ничего, от нее остался военник с дырками, от бандеровских куль и еще паспорт с двухголовым петухом. Повторяю, нам неизвестны ни дата, ни место рождения Ольги. Я лично склоняюсь к тому, что она не ранее 920 года родилась в селыще Плескив, Плесков российскую мовую, которая и сейчас стоит на берегу России, в тех самых краях, где тогда... Обитали летописные поляне, а до полян их славные предки, Анты, именно по России, если кто забыл, было в IV веке сердцем Анского Союза. Там, на Божьей горе, у России лежит легендарный рекс Антов Бош, убитый готами. Само название Русь произошло от России. И я вам хочу сказать, Ольга весьма, вероятно, была из местных, стутешних. Подумайте сами, где Киев, где Псков? А вот между Киевом и Плесковым всего ничего, час с чем-то на машине. Сторонники нормандской гипотезы рисуют Игоря воинственным пришельцем, скандинавским викингом, которому, ну все ни по чем, пополам земля. Ну так тем более, в чужой стране, в стране полян, Игорю требовался крепкий тыл. А как его еще было обеспечить? если не женить бы на представительнице местной элиты. В истории полно подобных примеров. Впрочем, нет принципиального значения, где Ольга родилась. Важно, что она делала, заполучив верховную власть. А она старательно выстраивала государственность Руси и административную, и налоговую системы. И давайте признаем, Ей это удалось, позволив ее единственному сыну Святославу провести жизнь вдали от Киева. В походах он мог себе это позволить. У него действительно был крепкий тыл. И тыл этот построила для него его мама Ольга. Еще Ольга занималась внешней политикой. Тоже не без успеха. В 957 году обустроив дела в Руси, она посетила Константинополь, съездила в гости к императору Константину Народному, с которым заключила договор, а потом еще и крестилась по греческому обряду, став Оленою. По легенде, сам император стал ее крестным отцом. По возвращении домой, в Киев, Ольга совершила примечательный поступок. Построила церковь святого Миколы на могиле Аскольда. Аскольд Взял это греческое имя по рекрещении. Зачем Ольге понадобилось бередить прошлое? Хороший вопрос. Особенно если она была Сапского, как уверяют нас московиты. Если ее сосватал за Игоря убийца Аскольда, вещи Олег. Но, вековечив память об Аскольде, Ольга неожиданно сделала крутой геополитический поворот с востока на запад и отправила послов королю восточных франков. Атону Великому, чтобы прислал миссионеров, чтобы эти миссионеры крестили Русь. И Атон, а разумеется, прислал. Это же было престижно для него самого. И отправил в Киев своего человека, архиепископа Адальберта. Франки называли его просто епископом Ругиев. А Ругиев с побережья Балтики писал еще Клавдий Птолемей, но в X веке так называли исключительно русинов, обитателей на Днепрянской Руси. Сразу хочу подчеркнуть, Атон был не такой себе парень с рабочей окраины из зажопинска залесского а самый могущественный францкий король, которому удалось заново объединить империю Карла Великого, за что папа Иоанн XII провозгласил его римским императором. Все как полагается. Коронация Атона состоялась в Риме, в соборе святого Петра, точно там, где за полтора столетия до этого папа Лев провозгласил императором Карла Великого. Таким образом, Атон вслед за своим предком Карлом с подачи папы сделался защитником всех крестьян. Всех! Как и в случае с Карлом, Коронация вызвала яростный протест в Константинополе, ибо сидевшие там императоры считали себя единственными законными римскими августами, а всех прочих, появлявшихся на Западе, проходимцами и самозванцами. В итоге между империями даже началась война. Но византийцы ее опять проиграли и смирились, как когда-то смирились с Карлом. Спрашивается, а зачем Ольга устроила этот откровенный Димаш? Просто чтобы потроллить византийского императора? Сомневаюсь, будто это было так. Она же не была рыжей дурой, вроде Трампа. Ольга была расчетливой правительницей. Она не рубила с горяча. Она думала о последствиях. Она погостила в Константинополе. Оценила ситуацию своими глазами. Вернулась в Киев хорошенько взвесила все за и против и сделала правильный выбор в пользу Запада. Это было абсолютно логичное решение. Запад был многолюднее Византии. Он был гораздо сильнее Константинополя. Он был многообразнее. Он был моложе дряхлеющей Восточной Римской империи, которой в дополнение ко всему приходилось постоянно отбиваться от арабов и тюрков. И те, и те напирали. На Западе имелся свой законный римский император, Атон Великий. Ничуть не хуже Константина Багрянародного, его сына Романа, который вскоре отравил отца, и уж тем паче не хуже военачальника Никифора Фоки, который Романа прибил. На Западе имелся свой патриарх, а римский папа, занимавший престол святого Петра и считавшийся главой всего христианства. Схизма, случившаяся в 860 году, была давно преодолена. Патриархи признали главенство пап. Ольга могла привести Русь под юрисдикцию патриарха, а могла подчиниться Ватикану напрямую, без посредников, так как сделали много столетий спустя столь ненавистные московитам украинские, то есть русские униаты когда, сохранив греческий обряд, перешли под юрисдикцию престола Святого Петра. И, кстати, как сделали задолго до Ольги, еще при Оскольге, хитрые болгары, которые, ловко используя противоречия между Константинополем и Римом, сначала около 870 года получили автокефалию, то есть церковную независимость, а затем в 920 году вообще провозгласили свой персональный патриархат, шестой по счету после римского, константинопольского, антиохийского, александрийского и иерусалимского. Болгар поддержал сам римский папа, и константинопольский патриарх вынужден был их признать. Стремительный взлет болгар случился уже при жизни Ольги. Почему ей было не решить, чем эта Русь хуже болгарского царства? Это была историческая развилка для Украины Руси. Но выбор, сделанный Ольгой, не состоялся. Считается из-за ее сына Святослава. Он был убежденным язычником. Ему вообще никакие христиане не нравились. Ни греческие, ни латинские, ни болгарские. Но вот что странно. Встав у руля Руси в начале 60-х годов X века, Святослав начал череду завоевательных походов, интерпретация которых российскими историками вызывает, мягко говоря, недоумение. Сначала Святослав напал на казар, которых на болотах упорно называют хазарами, и якобы разгромил каганат, в чем сегодня сомневаются многие историки, ибо этим неразумным поступком Святослав фактически пустил в Причерноморье печенегов, которые Святослава же впоследствии и зарезали. Зачем-то разгромив Каздар, Святослав напал на Болгар по просьбе византийского императора Никифора Фокии. И, хотя позднее он рассоился с империей и сам решил обосноваться на Дунае, я был в Варне, мне там тоже понравилось. Понимаю, но в итоге Болгария пала. Никаких бонусов при этом князь Святослав, как вам известно, не получил. Наоборот, он сам потерпел поражение от империи и погиб на Днепровских порогах у сучасного Запорижья, когда намагался повернуться до дому. В Киев. Печенегов, которые его убили, как вы догадываетесь, подослали византийцы. Они же после ухода Святослава расправились с болгарами. Добили болгарское царство и первым делом упразднили новорожденный болгарский патриархат, а новым болгарским епископом поставили своего прикомандированного грека. Кто бы сомневался при таких раскладах, что старший сын и прямой наследник Святослава Яропол, окончательно отвернется от Восточной Римской империи и станет смотреть на Запад, точно как и его бабуся Ольга, которая Ярополка и вырастила поскольку Святослав своими сыновьями не занимался. Он же непрерывно воевал. Когда Ярополк Святославич стал великим киевским князем весной 972 года, княгини Ольги уже не было в живых. Она умерла, но первое свое посольство ее внук и воспитание отправил туда же, к императору Аттону, в Кведленбург где посланники Руси вместе с двором Священной Римской империи отпраздновали Пасху. Пасху, Кару, Пасху. Ровно 1053 года тому назад. А кроме того, посватались от имени Ярополка Кунигунди, дочери герцога Конрада Швабского. И вы мне хотите сказать, будто Ярополк не был католиком? Зачем тогда принимал миссию, отправленную в Киев папой Бенедиктом VII уже в следующем, 975 году? Понятно, что в те времена, до Великой Схизмы 1054 года, христианская церковь оставалась единой, поэтому речь шла исключительно о цивилизационном выборе между Римом и Константинополем, между Западом и Востоком, Принимаете христианство из Рима, получаете для литургии латынь. Принимаете греческий обряд, получаете Библию на староболгарском языке. И привет! Если бы Ярополк довел дело до конца, Русь с большой долей вероятности уже тогда стала бы неотъемлемой частью Западной Европы, как гораздо позже такой частью стала Польша. Польшу основали те же поляне, дальние родственники наших полян. Они говорили на близких языках. Они не нуждались для общения в переводчиках. Знаете, как называли франки Ярополка Святославича? Они называли его королем Рудиев. Одел бы папа Бенедикт королевскую корону правителю Руси? Да естественно, что да. А куда бы он делся? Но у Украины Руси оказалась иная судьба. Вы без меня знаете, какая. Непростая. Я тут не даю никаких оценок. Тем более, что у Ярополка не получилось. В том же 1977 году против него восстал младший сводный брат, рабочий Володимир. Цикаво, но это точно был наш хлопец. Его мама Малуша была из с частной жетомершины Святослав посадил своего младшего сына наместником в дороге Новгород. Ни Ярополк, ни Олег туда ехать не захотели. Ярополк мятежного Володымара из Новгорода изгнал, но тот вернулся, причем не один, а с наемниками варягами. Начался вооруженный конфликт. Володымер Перемих, Ярополк, с остатками войска отступил в родинь, все там же, в Поросии прямо в устье России, впадающей в Днепр. Там его наемники младшего брата и убили, выманив на переговоры. Точно как Аскольда, Олег. Это была еще одна развилка нашей истории. Владимир Святославович, сын древлянки Малуши, народженный у засланни на Волыни, развернул Русь обратно, на восток. Как это вышло и почему, давайте разбираться в следующий раз. Надеюсь, это тоже будет интересно. А пока все. Бажаю всем мясного казацкого здоровья. Бережить своих родных. Бережить себя. До побачення, друзья. Все будет Украина.